претендуем на решение всех вопросов и проблем, но что-то обсудить, наболевшее между нами, наболевшее между вами, мы можем. И, возможно, это будет для кого-то интересно. Поэтому мы посчитали для себя это приемлемым сделать в нашем продакшн такую передачу. Если мы можем, то мы обязаны это сделать. Самое интересное, что мы считаем, что нам есть что сказать. Да. Вот мы, так сказать, самонадеянно это У считаем. нас странно есть. У нас большой Да. странный блог. В нем, по сути дела, два исполнителя на сегодняшний день. Это, собственно говоря,